Всем привет! Вы на канале Мини Зайчик. Сегодня мы с моим братом Доктор 360 будем делать вот такой вот активный красивый кошелек. У меня там денежки. Вот, в нем два отдела. Вот сейчас я вам покажу, как нужно класть туда деньги. Вот я ложу туда 1000. Вот мои деньги. А вот мои. Смотрите сейчас. Федя. Ну я покажу. Деньги надо ложить именно вот так, потому что по-другому они у вас не вместятся. Вот я положила в первый отдел бумажные. Вот. Там бумажные. А сейчас я из моей тяжелой копилки. Так. Вот такой вот копилки. Я возьму... Эй, Федя, это мои деньги. 10, 20, 30. Ну, 30 рублей вполне хватит. Я ложу свои 30 рублей во второй отдел. Вот я положила. Закрываю свой кошелек и... Оля. А стоит он вот так. Сейчас только надо... Да, его можно ставить, но вы это сами увидите, если хотите сделать. Я вынимаю деньги. Вот Федя вам сейчас покажет подробный кошелек. Как его делать? Нет, как он выглядит подробнее. Вы можете на нем нарисовать любые узоры. Вы можете его и так носить, и вот так. Ну, в принципе, можно и вот так специально. Я не знаю. Я ношу вот так. Сейчас я быстро унесу деньги. Самый легкий способ, как сделать кошелек в домашних условиях. Да, он так легко делается. Вы будете шутить. Камеру займи. Подписывайтесь на мой канал Доктор 360, я буду там снимать летсплей. Ты же его удалил. А, да, ты его оставил. Только сразу говорю, ставьте лайки. И подписывайтесь и на Федю, и на мой канал. Там очень... Ну, там есть одно видео только. Очень одно. Хорошее такое. Ну, не знаю, вы, наверное, сразу не будете на его канал подписываться. Вы подумайте хорошенько. И на мой то же самое. Подумайте хорошенько. А то, может, некоторые люди подписываются, а потом отписываются. Сейчас, подождите. Я занимаю камеру. Она приболела. Ну, чуть-чуть. Ну что ж, вот берем листик. Нужен лист А4. Да, лист А4. Мы берем, складываем его вот так напополам. Смотрите, чтобы было очень ровно. Вот я завернула, раскладываю лист, а теперь складываю его наоборот. Еще раз пополам. Да, только вот так вот. Не торопись. Сам? Не торопись, а ты не тороплюсь. Вот. Мы сложили наш лист А4. Теперь, если вы замечаете то, что у вас некоторые стороны блока видно, прогладьте их и сложите еще раз на ту сторону. Так же. А теперь берем и складываем лист вот уголками. Вот так вот. С двух. Как самолетик, только с двух сторон. Да. А же не смогла. Я не знаю. Угу.
я сложила. Сейчас буду с этой стороны. Кстати, мы только проснулись, поэтому мы в пижамах. У меня вот такая вот веселая пижамка. И такие же розовенькие штанишки. Вот так. Вот так вот у вас должно получиться. А теперь вы должны взять этот лист вот так вот перед собой положить. И сейчас я вам покажу. Вот, загнуть вот этот уголочек вот сюда. И вот с этой стороны также. Федя сам делает. Вот наш результат. И вы теперь должны взять этот лист, но немножко помнется. Вы сейчас вы должны взять вот этот лист и вот так вот согнуть с обеих сторон. Сейчас. Вот. Был вот такой. Вот встал вот до серединки. И с другой стороны также не забудьте прогладить. Вот. У вас должно вот так вот получиться. И вы должны еще раз сейчас хорошенько прогладить этот лист. Так, а теперь вы должны, сейчас я сделаю, и покажу вам. Вот, вы должны взять, положить лист перед собой вот так вот. И вот вы там увидите такую серединку, но она будет одна сторона маленькая, другая большая. Длинная. Длинная. А другая короткая. Вы должны вот так вот, вот так, стал вот так, с обеих сторон. Вот. У вас должен получиться такой ромбик. Так. Вы сейчас должны сложить этот лист, чтобы он был у вас вот так вот. Вы должны его сложить вот так вот. Потом вот с этой стороны вытащить вот этот вот треугольник. Загнуть вот так, и ваш кошелек готов. Вот внутри вам два отдела подарил этот кошелек. Вот он стоит. Вот так вот. Просто разгинаете ему ножки и все. Если вам понравилось это видео, жми на лайк. А если вам не понравилось, жмите на дизлайк. Всем пока! Подписывайтесь на канал Мини-Зайчик и на Док 360. Кстати, если вы подписались на канал Армистай, тогда можете смотреть его видео. А если вы подписались на наши каналы с Федей, ставьте лайки и подписывайтесь на наш канал.